класса, мы пригласили вас на премьеру спектакля. Воспитанники детского сада Бэби Плаза, группа «Тюльпаны», покажут вам инсценировку сказки Самуила Яковлевича Маршака «Кошкин дом». Жила-была на свете кошка, заморская, ангорская. Жила она не так, как все кошки. Спала не на рогожке, а в уютной спаленке, в кроватке маленькой. Укрывалась она теплым одеялом, а в подушке пуховой утопала головой. Тили-тили, тили-во, был у кошки новый дом. Ставеньки резные, окна расписные. Про богатый кошкин дом мы сказку поведем. Oh.
Я вас давно все ждала. Мое почтение, кошка, пришли мы на немножко. Привет, мой Петя Петушку. Ходить к вам право нелегко, бежать один далеко. Мы бедные домоседки, такие наседки. Здорово, тетушка свинья, как ваша милая семья. Спасибо, косочка, пивки, я это сырок даю. Сейчас решим мы вечером, кинут на ваш чудесный дом. А то весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Здесь у меня столовая, вся мебельная и дубовая. Вот этот стул на нем сидят. Вот это стол за ним едят. Вот это что на нем сидят? Вот это стул его едят. Вы ошибаетесь, друзья, совсем не то сказала я. Хоть мебель несъедобная, сидеть на ней удобно. Мы любим на свободе обедать в огороде. А здесь у меня гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного осла. Почетная хозяйка, ты спой нам и сыграй-ка. Пускай с тобой поет петух, и у него прекрасный слух. Ку-ка-ря-ку, ку-ка-ря-ку, кот куда? Ой, что-нибудь шатать. Давайте полька танцевать. Нет, сыграй голубка злина. Кожа пляска на лугу. Ты душиный танец, звонки мне, пожалуйста, сыграй. Нет, Юзер, ты поросенка. Не могу же я простить и угодить вам всем за раз. Вы решите, что хотите, лишь бы был веселый танц. Thank you.
Василий. Привратник мой Василий. Зажги огонь печи. Thank you.
Вот и рухнул Кошкин дом, погорел совсем добром. Теперь мы будем жить, то я буду с тобой жить. Вот напротив чья-то хата, и темна, и темновато. Кто там стучит в ворот? Я Кошкин дворник, старый кот. Прошу вас, ночлега. Это ты и с тобой тетя Кошка? А мы везем тетя Шату, стучались вам в окошко. Ты не открыла для нас? Вчера Калиска стала дворник. Такой дворник без двора. Я просто беспризорник. Простите, если я перед вами была виновата. Теперь наш дом сгорел дотла. Простите нас, котята. Мы всегда платим котову, а били и нас мышки. Кто сам просился на ночлег, скорее поймет другого. Боги дом, и не печки, и не крыши. Почти под небом мы живем, а пол прогрызли мыши. А мы, ребята, четвером, давайте строить новый дом. Я и печник, и плотник, и нам же и охотник. Непременно ставить нужно. Ну, красиво, ну, подруга. Будет строить новый дом. Лапка твоя! Выступай! Кошка! Эмилия!